Днеся по солнце пресветлое, во сиянном на воздухе все честное, икона Твоя, Владычице, лучами милости мир просвещающий, уже великая Россия, яко некий дар божественный, свыше благоволение восприемчий, прославляйте Бога, Мать и всех Владычицу, и от Тебе, родшегося Христа Бога нашего, величает радостно. Ему же молися, Госпоже, Царице Богородице, да сохранится гады и страны христианские, невредимо от всех набит вражьих, и спасет верою поклоняющихся Его Божественному, и Твоему пречистому образу, Дева неискусобрачна. Чистый.
Сергей же, патриархе Кирилле, о господине высокопреосвященнейшем митрополите Варсавопии, а я господине вашем преосвященнейшем епископе Мстиславе. За вы и за многие изливаемая в оставление грехов. Я, Бог твой, тебе приносящий о всех и за вся. Благодаря за вы и на принадлежащие дары снять. И сотворил во хлеб сей честное тело Христа Твоего. А еже в чаше сей честную кровь Христа Твоего, приложив духом Твоим святым. Каждым единым и усыпением сердцем славите, и воспевачи принесое великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Греховный и просвети сердечные очи наши ко зрению спасения. Милостивый будь нами везде и там, и в стране земного пришествия и на страх.